Ось така реакція світу. а Обговорювати тему будемо із Джейсоном Смартом, американським політтехнологом. Пане Джейсон, вітаю вас. Здрасті. Раді бачити вас на зв'язку із нашою студією, як завжди, власне кажучи. То що ж стало останньою краплею для Джонсона? Розвідданні і якийсь напад християнського милосердя, про які пишуть міжнародні змі, чи рішення Трампа такий? Я думаю, что было много причин в этом. А в том числе, как вы знаете, Майк Джонсон сам, как человек, очень религиозный. А я был много раз в контакте с религиозными людьми, которые из Донбасса, которые жили при российской оккупации. И я думаю, что он наконец-то понял, что Россия первым... А это не только враг, это ссор между Украиной и Россией, но действительно Россия занимается опрессией в Донбассе и везде, где есть Россия. А из этого, я думаю, что когда он начал общаться с украинцами, которые это сами видели, сами это чувствовали, а это дал ему типа удар, скажем. То есть он чувствовал это, он уже понял, что это реальность. А и понял, что если он хочет действительно помочь людям, это значит, надо помочь Украине, что это не закончится хорошо для США и для мира, если Украина будет проиграть войну. Надо сделать так, чтобы Украина победила. и я вижу, что в Вашингтоне сейчас много изменилось из этого. даже сегодня утром я поговорил с Стивеном Мором. Стив, который занимается лоббизмом в Америке, а помочь Украине, сказал, что он тоже чувствует себя, что распликации сейчас уже понимают, что смысл не только защищать Украину, а чтобы Украина победила. Как вы знаете, Джо Байден сам вот только всего один раз это сказал. Он всегда говорит, что нам надо защищать Украину, но не говорит, что нам надо победить над Россией. А, и я думаю, что уже есть такое чувство в Америке, что надо сделать так, чтобы Россия проиграла. Да, и в том числе, я думаю, что из этого мы скоро увидим, что будет в Украине атаками. И такие оружия, которые давно американцы не хотели перебросывать в Украине, а сейчас уже есть интерес перебросывать в Украину побольше помощи, которая может освободить территорию. Але насправді, ось багато зараз змі пишуть про цю різку зміну у політиці Джонсона, тому що дійсно ми більш як півроку чекали на це рішення. Багато обговорювали, були різні дати, коли це може статися. Крайній термін називали березень. Тепер ми бачимо, що протягнули і ще далі. Говорили про те, що останніми тижнями що Джонсон взагалі ризикує своєю посадою, якщо він все таки винесе це питання на голосування зараз його ухвалили. Чи матиме це якісь наслідки для Джонсона? Для Джонсона зараз, я думаю, що найголовніше буде, що демократи в Конгресі будуть його підтримувати. А якщо зараз демократи, то є його противники, будуть з ними працювати за Україну. Тобто це не буде питання, як типу, це демократична тема або республіканська тема, но они будут работать вместе. Потому что большинство республиканцев в Конгрессе поддерживают Украину. Это только меньшинство, те, которые связаны с Трампом, особенно, которые не поддерживают еще помощь для Украине. Но это новый блок, скажем, те, которые поддерживают национальной безопасности. То есть это, это... почти все демократы и большинство республиканцев в Конгрессе будут работать вместе. Это значит не только для и для Тайвана, и для Израиля будет еще помощь. Потому что это не вопрос только касается Украины, это вопрос нашей безопасности. И я думаю, что это очень важный момент тоже, что я думаю, что Джонсон сам уже признает, что это вопрос Украины, это не вопрос только, что происходит далеко из Америки. Нет, это касается США из-за того, что Россия угроз для нас тоже. А Россия нам враг. И из этого, насколько он сейчас это уже лучше понимают, и это все соцопросы показывают, что большинство американцев так и чувствуют, так и думают. А это очень выгодно. И из этого я, у меня есть огромная надежда, и много, которые, с кем я общаюсь в Вашингтоне, говорят, что будет еще помощь а, до конца года для Украины. Новый законопроект проект а, еще оружие в Украине. Ви згадали про Атакамс, і взагалі Конгрес спонукає президента якнайшвидше надати нам ці ракети. На вашу думку, але це спонукання воно е, у вигляді рекомендації більше. Це не зобов'язання, це рекомендація і ще за певних умов. Чи насправді ми зможемо у найближчий час отримати атакамс, на вашу думку? Ну, це точно. А даже вчера сенатор Марк uh, который демократ, кстати, uh, не республиканец, демократ, uh, близкий друг Белого дома, uh, но ну, он в Комитете национального безопасности. И он вчера сказал в интервью с CBS, что он ожидает, что до конца недели даже будет атакам на украине То есть <laughs> через несколько дней. А uh, как вы знаете, завтра, вторник, а uh, сенат uh, проголосует о помощи Украине А жидена што президент сам пропишете, тоа е тоа што сами дене, веднаш се ше утром, а и тогаш е тоа уште апробаје за ружи руси Украина. А и едноме што е тоа уште нови шаг, тоа е тека тој е давно сказал дека нема за шијат Украина, уште премачи што е тоа не достатно, не е за што би Украина победила. Представники Пентагону кажуть, що після того, як рішення завтра буде ухвалено остаточно, то мене буквально кілька днів і ми зможемо отримати першу зброю. Чи так це насправді? Чи справа буде у кількох днях, чи все таки доведеться чекати довше. Да, ми можемо ожидати нога. Але я думаю, що це проголосування завтра. А жінок, що кіти 65 республіканці та демократів буде проголосувати за Україну. Те, которые против, это тоже важно заметить в Конгрессе или в Сенате. А есть, может быть, пара человек, которые не хотят помочь Украине. Но большинство, что они публично сказали? Они публично сказали, что мы не должны помочь Украине сейчас, потому что у нас есть свой личный американский проблем. Нам надо заниматься этим на первую очередь. То есть, как сказал один, у нас пожар дома, что там происходит в следующий дом или это не, на, не, не наш приоритет. Нам надо заниматься пожаром здесь дома в первую очередь. А, и что он имеет в виду? А, как вы знаете, это вопрос иммиграции. У нас где-то 15 миллионов нелегальных иммигрантов в Америке. 15 миллионов. Это огромное количество. А, в том числе на последние три года арестовали на границе Америки больше чем 100 тысяч людей из России. А, каждый день арестуют людей из Ирана, из Северной Кореи. И это наши враги. Это действительно опасно, что происходит в наших границах. В первые месяцы 2004 года они поймали 18 офицеров ФСБ на нашей границе. То есть это действительно опасно, что происходит. Из это американцы, которые беспокоят об этом, они правильно беспокоят об этом. И те республиканцы, которые говорят, что это должен быть наш приоритет, Опять, то есть это не из-за того, что они против Украины, это из-за того, что они действительно знают, что эта тема эмиграции опасна для нас. И тем более, я думаю, что сейчас, ну, действительно, сейчас, что случилось о том, что мы видим, что американцы или большинство американцев, а большинство республиканцев уже поняли, что это совсем разные вопросы. Конечно, это вопрос национального безопасности. Но у нас есть несколько проблем в национальной безопасности которые не связаны с друг с другом. То есть помочь Украине, конечно, это помогает Америке, а защищать нашу границу, конечно, тоже помогает Америке. Но мы можем делать оба. Это не вопрос или это или другой. Мы можем помочь Украине и защищать наши границы. Из этого я думаю, что в ближайшее время я ожидаю, что будет еще законопроект по поводу иммиграции, а и это будет до того, чтобы новый законопроект для Украины. Но все равно это будет до конца года. Стосовно цих грошей, які будуть надані нам зараз, навіть не лише грошей, а й військової допомоги, нам треба буде освоїти цей бюджет до настання наступного фінансового року, чи ми зможемо довше користуватися цією допомогою? Да, ідемо, що це допомога, яка буде першим. Это несколько миллиардов долларов, которые будут, скажем, гуманитарная помощь. Это помогает украинцам и своей финансовой а, ответственности. А тоже будет оружие. И, как вы знаете, США перебросило Украине много оружия. Но что важно о том, что мало говорят в СМИ, потому что, думаю, может быть, даже в американские СМИ мало пишут об этом, но важно о том, что те деньги, которые американцы будут инвестировать, миллиарды долларов, в нашей армии, которые находится в Европе. А Это не просто помочь американцам. То есть эти деньги будут, как наши службы безопасности очень хорошо работают, наши военные хорошо работают, они могут использовать эти деньги, собрать информацию и передать эту информацию Украине, чтобы Украина могла защищать себя лучше. То есть это помощь, которую мы даем себе, а это не только для себя. Это что мы могли продолжать нашу работу. А, например, а, все спутники, которые фотографируют, что происходит в России или на границе, или где война. А это все прослушки там с солдатами российскими. А, это все будут деньги, которые позавчера, или вчера, знаю, Конгресс проголосовал за это. И а, из -за этого я думаю, что это тоже важный шаг, что американцы будут активно помочь Украине и тоже сделать больше Тренинг, то обічення для українських солдатів, щоб вони могли захищати свою страну і шлуче. Ви сказали про іще якусь допомогу для України, яка найближчим часом також буде ухвалена. Що ви маєте на увазі? Ну, наближається в ремішці самі вероятно, Это будет помощь, которая будет а, тех оружий, которые не хватает на Украине. То есть я ожидаю, что в первую очередь а, будут патриоты. Патриоты, которые, как вы знаете, ВПО, которые защищают небо. А, это в очередь. Как все понимают, это не хватает сейчас в Украине. А, и даже в американских СМИ много об этом пишут сейчас, что как Украина может победить, если у нее нет патриотов. А эти патриоты очень эффективны, как мы все видели. Uh, и я надеюсь, что будет очень много тоже из Европы, потому что европейцы тоже обещали перебросить Украине больше, чтобы больше территории Украины была защищен. А uh, кроме этого, я думаю, что это очень важно, потому что АТКМ это не только для защиты. это значит, что Украина будет действительно личная возможность атаковать в Крым, атаковать дальше в Луганске. Это значит, что Украина может действительно дестабилизировать российскую армию. А, и я думаю, что наш путь к победе это через это. Как мы можем сделать так, чтобы для России не было возможно дальше воевать? И такие инструменты, как Атакамс, или такие инструменты, как Патриоты, чтобы эти разные ракеты России не были эффективными, чтобы украинцы могли продолжать свою жизнь без страха а, российских бомб. А, я думаю, что это, это два инструмента, которые будут в ближайшее время и оба очень важны. Ми дуже чекаємо. Я думаю, наші військові особливо на будь-яку військову допомогу, але в першу чергу, звісно, нас цікавлять снаряди до ППО. Сподіваємося, уже найближчим часом вони поїдуть в Україну і будуть доставлені якнайшвидше. Пане Джейсоне, спасибі вам, що знайшли час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову на зв'язку з нашою студією. Дякую.